Приветствую вас, дорогие друзья, на моем канале. Сегодня у нас будет интереснейший обзор печи камина серии Brilliance. Это наша новинка, которую мы анонсировали буквально полгода назад на просторах соцсетей. И все эти полгода мы его тестировали на всевозможные виды топлива, на высоту дымохода, при которой максимально эффективно и красиво горит наш камин. И сегодня для меня очень радостная новость, потому что мы запускаем его в серийное производство. Да, за эти полгода были доработаны некоторые технические элементы, изменился немножко дизайн данного камина, но основная философия и технические параметры, которые были заложены в данный камин изначально, они сохранились. Сегодня мы расскажем про его технические вещи, вариации, которые есть данного камина, скажем так, уже в свободной продаже. Буквально через секунду мы перенесемся в наш магазин на демонстрационный стенд, где обо всем этом я расскажу. А пока давайте насладимся красотой горения данного камина вживую. Итак, друзья, перенесите на наш демонстрационный стенд, где установлена печь-камин Brilliance. И сейчас я вам постараюсь рассказать о ее технических параметрах, модификациях и материалах, с которых мы изготавливаем данные печи-камины. Сразу говорю, что данные печи-камины бывают разных модификаций. В основном они отличаются выходом дымохода. Бывает он либо верхний, как здесь, либо задний. Также они отличаются объемом, на который данные камины рассчитаны. Старшая модель рассчитана на объем 200-250 метров кубических, младшая рассчитана на объем 150-200 метров кубических. Почему имеется такой разбег по отапливаемому объему, расскажу немножко попозже. Также данные печи камины могут быть изготовлены с теплообменником. Если камин будет заказан с теплообменником, то вся задняя его часть будет составлять из себя большой теплообменник, который будет приварен к корпусу. Соответственно, можно будет отапливать еще дополнительно смежные помещения за счет подключенной системы батарей. По материалам, с которых мы изготавливаем данный печь-камин. В основе здесь лежит нержавеющая сталь толщиной 3 мм. Это полностью топочная часть, отбойники, колосники, система дожига. Это все изготовлено из нержавеющей стали. Из конструкционной стали толщиной 2 мм мы изготавливаем, соответственно, внешние элементы, декоративные конвекционные решетки и заднюю панель. Данные элементы они покрашены краской Elcon, которая удерживает температуру до 1100 градусов. Для облицовки данных каминов мы используем только натуральный камень. Сейчас, в частности, представлен камин, который облицован натуральным камнем гранатовый амфиболит. Толщина облицовки на передних и боковых частях 2 см. Толщина верхней каменной плиты составляет 3 см. Поэтому, когда мы говорим про какие-то аккумулирующие способности данной печи камина, вы должны учитывать, что облицовка это почти 100 кг натурального камня, который способен аккумулировать в себя тепло и выдавать после того, как печка по сути уже не горит. Но для того, чтобы более эффективно саккумулировать тепло и дольше, скажем так, печка могла отдавать тепло после того, как остыла, к примеру, в ночное время суток, в данной печи камина и в других модификациях предусмотрены специальные карманы, в которых можно укладывать камень для аккумуляции тепла. Находятся они за облицовкой. Общий объем данных карманов порядка 70 кг. Измеряемый, напомню, камнем жгит мелкой фракции. Соответственно, общая аккумулирующая способность порядка 300 кг, если брать вес самого камина и уложенных камней. То есть это почти полноценная кирпичная печка по весу и способности аккумулировать тепло. Но в связи с тем, что мы укладываем камни, скажем так, в карманы для аккумуляции, мы должны понимать, что часть тепла идет непосредственно, скажем так, для аккумуляции в этих камнях. И поэтому мы говорим, что если человек планирует использовать именно с уложенным камнем внутрь, то данная печь-камин лучше всего подойдет на объем помещения до 200 метров кубических. Если же человек будет использовать ее чисто как конвекционную печку с максимальной отдачей за счет конвекционного потока, без укладки камня,
то данная печь-камин идеально подойдет для объема помещения до 250 метров кубических. Соответственно, такой же разбег, и по этим же причинам имеется у младшей модели, то есть там также имеется карманы для укладки камня, там камни помещается порядка 60 килограмм, вот, и общая конвертоспособность у младшей модели будет, соответственно, чуть-чуть ниже, ввиду того, что ее габаритные размеры меньше. Поговорим о габаритах данного камина. Буду мерить внешние размеры по каменной облицовке, по сути, о тех размерах, которые будут у вас уже после установки данного камина. Ширина данного камина по облицовке 67 сантиметров, то есть это размеры. Толщина его составляет 48 сантиметров. И высота данного камина составляет 122 сантиметра. Хотел бы обратить ваше внимание на форму данного камина. В сечении он имеет 8-гранную форму, что позволяет его устанавливать как в угол, как в данном варианте, так и возле прямой стенки. Также на выбор потребителя мы предлагаем выход дымохода верхний либо задний, что позволит выбрать клиенту более красивую эстетическую форму, либо более эффективный отбор тепла, также за счет дымохода. Поговорим более подробно о технических особенностях данного камина. О внешних элементах, наверное, вы их видите вживую, то есть снаружи имеется облицовка и вот такие декоративные конвекционные решеточки. Большое панорамное стекло. Размер стекла здесь, кстати, буду мерить. По высоте это 53 сантиметра, по ширине это 33 сантиметра и по диагонали видимой части это порядка 59 сантиметров. Большое стекло. Стекла мы здесь используем так же, как во всех наших печах японского производства. Оно абсолютно прозрачное, что позволяет насладиться всей полнотой красоты горения огня. Дверь мы изготавливаем, напомню, из 2-мм конструкционной стали. Она имеет двойное уплотнение стекла и дополнительно усиливающую рамочку из внутренней части, в которой установлен уплотнительный шнур. Закрывание двери плотное. Происходит за счет вот такой вот ручки с запорным механизмом. Дверь абсолютно не люфтит, плотно прилегает к поверхности топки, никаких подсосов воздуха здесь не происходит. Подача воздуха осуществляется вот такими рычагами, которые находятся в верхней части и в нижней части. Верхний клапан, он работает только на подачу воздуха на систему чистого стекла. То есть вот этот декоративный отбойничек в верхней части и в нижней части позволяет направлять потоки воздуха так, чтобы отсекать любые элементы копоти и сажи на стекле. При открытии данного канала воздух устремляется через прорезь верхней части, и между стеклом и отбойником идет направленный поток, который отсекает все эти завихрения. Нижний клапан работает немного по-другому. При открытии данного клапана воздух подается в нижнюю зону горения, также между отбойником и стеклом, что позволяет отсекать сажу и копоть от стекла в нижней части. При закрытии данного клапана открывается второй клапан, который позволяет направлять воздух в систему дожига, которая находится на задней стенке внутри топки. Как работает система дожига газов, вы, наверное, видите сейчас на своих экранах. Это очень эффектно и красиво. Также данная система позволяет дожигать газы, что позволяет работать печи более эффективно. Что из себя представляет непосредственно камера сгорания данного камина? Это топка с сечением 40 на 40 сантиметров, очень высокая, порядка 70 сантиметров до верхнего отбойника. Сюда можно уложить будет порядка 6 слоев дров, а то и больше. Дрова могут быть уложены как вдоль, так и поперек, потому что сечение данной топки 40 на 40 сантиметров. Таким образом, данный камин может работать на одной закладке несколько часов. А если мы переведем печку в режим вялотекущего горения, о режиме тления в печах-каминах я говорить не буду, наверное, это опрометчиво, но в режиме вялотекущего горения печка может работать существенно дольше. Вот печи представляет из себя абсолютно ровное дно, по центру которого находится колосниковый элемент, изготовленный из нержавеющей стали. Данный элемент является ремонтно пригодным и в принципе легко заменяется в случае выхода его из строя. Внутри данного элемента находится зольный ящик. Он располагается за герметичной дверью, поэтому на режимы горения никаким образом не влияет. Система двойного дна и подача воздуха снизу через клапан позволяет данному камину в нижней части быть абсолютно холодным, поэтому внизу вы можете смело укладывать дрова для их просушки.
Для более безопасной установки данных каминов мы предлагаем специальные декоративные постаменты. Они бывают как вот такие вот граненые для установки камина в угол, так и прямые. На этом, пожалуй, все. Все, что можно про камины, я вам рассказал. Еще раз напомню, что данные камины уже запущены в серийное производство и можете их смело заказывать в сети наших магазинов. Если вам камин понравился, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч!